В нашій бібліотеці і е, хочу вам сказати, що е, коло закладів, з якими співпрацює бібліотека наша, надзвичайно широке. І серед них почесне місце займає Харківський приватний музей міської садиби. Це і наші партнери, і наші друзі, і е, ви знаєте, вони особливо. Бажані на наших зустрічах, тим більше вони активно завжди відзиваються, і активні відвідувачі, учасники наших презентацій, наших вечорів, наших круглих столів і інших масових засобів і заходів. І от сьогодні у нас така ось зустріч проходить через те, що ви знаєте, ми напередодні знаходимося напередодні нашого професійного свята Всеукраїнського дня бібліотек. І ось програму заходів, які присвячені цьому дню, ми і включили презентацію нових видань Харківського приватного музею міської садиби. Ви знаєте, книги доволі цікаві, ви потім можете з ними познайомитися, хто ще не познайомився. І книги доволі. Гарно видані, поліграфічно вишукані і перш чим представляти ці книги, я хотіла би вам представити наших гостей, які сьогодні присутні на нашій зустрічі. Це Андрій Федорович Карамонов, директор Харківського приватного музею міської Садиби. Це Валерій Костянтинович Вахмянін, історик, скажімо так, соратник Андрія Федоровича, помічник. Усіх його справах це Володимир Леонтьович Маслійчук, кандидат історичних наук, історик, теж наш читач, частий гость наших заходів, наших презентацій. І кого я ще не назвала, Ігор Якович Лосієвський, завідувач книги, відділу рідкісної книги нашої бібліотеки. Ну і ви знаєте, зараз я хочу передати своє слово. Андрею э, Парамонову, який и розповість про видавничу діяльність Харківського приватного музею міської сади. Будь ласка, пане Андрію, вам слово. Я в Фейсбуке написал, что это, знаете, у музыкантов есть там отчетный концерт. Вот что-то наподобие за прошедший год хотелось показать. Показывать можно, конечно, много. На самом деле выбрал только часть как бы изданий, те, которые действительно можно показывать. Потому что бывает такое, что издаем там то и макроэкономику уже там просят, то еще что-нибудь. Ну, в общем, всякую ерунду на самом деле. А любовь, конечно, книги, она только к исторической. Значит, прежде всего хотел обратить внимание, что наконец-то мы передаем дословную книгу потомственных дворян Харьковской зубернии, о которой так все время просил Игорь Яковлевич Наверное, там его родственники. Нема, нема. Потому что никто так больше не спрашивал, как Игорь Яковлевич, чтобы Нет, она настоятельно это, попала что в что историчное Это проблем. все, что осталось от бывшего фонда дворянского собрания дворянской опеки Государственного архива Харьковской области. Все остальное пострадало в момент эвакуации. Вот. Одна из основных изданий, которое потрачено было очень много времени и усилий, это была деревянная монументальная архитектура Левобережной Украины. Э, книга для меня знакова в том плане, что мы работали над ней 8 месяцев. И знакова так тем, что ни один из учеников Таранушенко, ни один из его якобы последователей не обратил на это никакого внимания и не хотел оказывать никакой помощи. И те, которые живут в Харькове, и те, которые живут в Киеве и в других городах. Вот. А его один из лучших учеников попросил за редакторскую работу 1500 евро. Вот так в память обучителя. Я не являюсь его учеником. Просто попав в библиотеку Вернатского и поработал с ее фондом. Мне просто стало настолько жалко, что эти материалы никто не видел. Эта книга издана в полном объеме по рукописи 1967 года. Исправлены только явные ошибки в годе построения там церкви или фамилия какого-то человека, но все остальное осталось по рукописи. Она на две трети больше, чем то, что издавал издательство Будевельник в 1976 году. И Таранушенко увидел свою книгу 1976 года и был наверняка оскорблен, потому что он просил убрать хотя бы 90 даже храмов, но оставить математический анализ, там, описание лесового баланса левобережной Украины, вот, не говоря уже там о предисловии, вот, но цензуре подверглось очень многое. И вот мне, допустим, больно и неприятно, что до сегодняшнего дня имя Стефана Андреевича Таранушенко, оно по Украине не настолько популярно, его Работы не пользуются таким спросом, каким бы должны были пользоваться. Для нас, для харьковчан, для жителей Харьковского Бена, этот человек сохранил изображение самых таких известных как бы, сегодня храмов, которые должны были бы быть у нас сохранены, но, к сожалению, были революции, были войны, и все это было уничтожено и живет теперь только на его фотографиях. То есть для меня это главная книга. Вот, и мы, Стефан Андреевича Таранушенко, будем издавать и дальше. Из его монографий мы сейчас готовим Хаты Лебедина. Поскольку он уроженец города Лебедина, он описал, обмерил, изучил историю больше 350 хат своего родного города с историей полной там, обменными чертежами и так далее. То есть работал он несколько лет, приезжал короткие минуты там отдыха, отпуска, вот этим занимался. И опять эта работа в Сумской области тоже как бы не нужна, и в Лебедении не нужна, но тем не менее надо это сделать, потому что закончить уже все его как бы труды, да они должны быть изданы обязательно. Из тех работ, которые мне тоже очень нравятся, это Бабенко, этнографические очерки Кенинославского края ну, все вы знаете этого археолога, наверное, который является основателем музея в Верхнем в Салтове. Мне этот человек, собственно говоря, был долгое время безразличен, пока я не разобрался немножко в его как бы, судьбе, там, нелегкой. Дмитрий Иванович Боголей, всеми нами любимый, обещал ему должность директора музея в Харькове, но этого не сделал. И Бабенко, ну, как бы остался человеком без какого-то будущего после 12-го археологического съезда. И его пригласил Яворницкий для этнографических экскурсий по Екатеринославской губернии. И вот эта работа выходила в 1905 году. На сегодняшний день в Украине известно три экземпляра книги той 1905 года. Там не было иллюстраций. В данном случае это альбом подарочный. Я хотел бы все свои книги так издавать. Это кожа, полноцветный альбом. Добавлены все фотографии, которые сохранились в Днепропетровском историческом музее, с которым мы тоже как бы хорошо сотрудничаем. И действительно нравится вообще все. И переплет составной, вот так, как делали в старину. Вот. Но, к сожалению, это очень дорого. А самое смешное, что в Харькове ни одна типография не сделает такую работу в таком виде. Вот. Это, на сегодняшний день такие типографии в Украине только две. Все они находятся в Киеве, которые делают штучные экземпляры книг для там, таких богатых заказчиков. Ну, несколько экземпляров мы в таком исполнении сделали. Попутно так выходили книги о древности Белополья. Это город, который находится в Сумской области, когда-то Сумского уезда за штатный городок с очень интересной историей. Люди хотят ее знать. Сейчас мы готовим еще два новых издания про город Балаполе. Они будут более обширны, более интересны за 19 столетие. То есть там, когда меня приглашают, я со всеми людьми сотрудничаю и хочу что-то делать, если я им нужен. То есть только по такому принципу приходится сегодня работать. Из книг Степана Андреевича хотел бы еще обратить, вот мы издали альбом помятками архитектуры Подольской губернии. В библиотеке Короленко все эти альбомы практически есть. Вот Подольская губерния, она попадает сегодня, она самая толстая. Как бы мы ее разделили немножко там на разные. Были отдельно издавали синагоги, костелы, два города, Каменец Подольский и Сатан, Сатанев. Вот. А это уже как бы то, что не вошло в те четыре альбома. Вот издали. Она была представлена в этом году только на Львовской ярмарке. Такой вот небольшой альбомчик Харьков, губернский город Харьков и его обыватель, он издается в двух вариантах. Есть вот вариант полноразмерный, такой вариант в магазинах не представлен и исполняется только под заказ. Вот, можете посмотреть, я сам очень был удивлен, фотографии города выглядят совершенно по-другому. Вот, плюс тут есть описательная часть, это бюджетный вариант по просьбе золотых страниц делается, вот, и они его, собственно говоря, самый успешный продавец. Одна из таких небольших книжек, но для меня важных, поскольку я прихожанин Успенского собора города Харькова, вот, Харьковский городской Успенский собор, фотографиях, иллюстрациях. Мне нравится мой травм, вот, когда-то у меня была мечта, чтобы поставили крест на колокольне, его поставили, и не без моей помощи. Вот. Теперь у меня другая мечта, я не написал. Я хочу, чтобы православные праздники на всех колокольных на всех храмах звучали колокола. Надеюсь, дожить до этого времени, потому что иначе жить просто тогда не стоит. Из э, как бы любимых книг последнего времени это история рода квиток. Э, любимых и печальных. Э, сделал я ее на украинском языке. Ну Был пилотный тираж, 30 экземпляров. Буду сдавать основной тираж на русском. Потому что в Украине эта книга не нужна, для украинцев не нужна, знаю, что россияне будут покупать. Суть такая. Знаете, в 1878 году отмечали 100 лет со дня рождения Квитки. Петербургский корреспондент написал в газете о том, что вот старец Квитка будет отмечать столетие со дня своего рождения, вот, который написал оперетку Наталка Полтавка. И, значит, что вот него же будет, чтобы он сидел за столом и просто там напивался, слушал тосты. А надо, чтобы учредить банк его имени там и, значит, вложить туда 6-7 тысяч рублей для того, чтобы они там как-то распределялись. И вот именно эта небольшая заметка вызвала в тот момент огромную дискуссию, как в прессе, так и среди людей. То есть многие же знали, что Квитка уже давно умер. Вот. И, естественно, не писал на толку Полтавку и так далее. И только после этого начались какие-то вот продвижения о том, как этот юбилей действительно отмечать. И самым как бы, лучшим, наверное, был подарком к этому столетнему юбилею, это лекция профессора Потебни. И последующим он подготовил к изданию собрание сочинений Григория Федоровича как в подарочном виде, так и единичном для крестьян. То есть он понял, что раз не знают люди, надо издавать его сочинения. И в течение там, десятка лет был достаточно большой тираж за средства, которые собирали харьковчане. Все с удовольствием наследники отказались. получить какой-то гонорар за издание, которое принадлежали им. Вот. И это было самым хорошим как бы, действенным способом. На сегодняшний день, насколько я знаю, произведения Квитки в последний раз создавались в 1997 году. Да? Полное собрание сочинений. А может в 1987? Да, то есть с того времени ни одного произведения Квитки. Мы были на Львовском книжном форуме. Ни одного мероприятия, посвященного Квитке, нет. Хотя у него двойной юбилей. И вообще для них Квитка это ничто. Потому что мы другая Украина, мы тут какие-то такие, и Таранушенко для них никто, и Квитка для них никто. Вот. И самому вообще неизвестно тогда, зачем для них. Вот. Поэтому они меня очень этим оскорбили, что Квитка, они не обратили никакого совершенно внимания в этом году. Ну, хорошо, тогда... Это же крупнейший форум Украины, книжный. Если этот крупнейший форум Украины не обращает внимания на всех людей, на всех, тем более, что Квитка не просто какой-то писатель, а первый, по сути, писатель Украины. Из таких еще проектов, которые мы сейчас вот готовим, это Украина фотография 1 первой на 20 й столетия. Вы видите, пилот. Здесь собрана фотография, фотографии ученых, которые работали начиная с 1895 года и до 1932 года. Здесь фотографии Степана Андреевича Тараношенко, Павла Желтовского, Дмитрия Щербакевского, Юрия Сицинского. Книга разбита по населенным пунктам с указанием административного отделения старого и нового. Соответственно, если есть точные сведения о происхождении этого населенного пункта, когда он был основан или когда был построен тот или иной объект, то здесь храмы, дома. Люди, книги, вот э, то есть не просто какие-то фотографии, которые делались э, там какими-то аматорами просто так, а именно системно, когда человек занимался изучением истории Украины. Вот они все здесь. И соответственно список фотографов, которые э, как бы для этой книги использовались э, с географическим указателем, соответственно. Вот эта книга, которая у нас будет вскоре издана большим тиражом. Вот и надеюсь, она станет. Достоянием в вашей библиотеке.